Ребят, привет! Я тут подумал, мы давненько ничего не плавили. Лучший отдых — это смена деятельности. У меня масса идей, как использовать плавильню, что отливать из металла. Это завораживающий процесс. Вот и сегодня попробуем реализовать один из таких интересных проектов. Будем делать маленький столик, но должен получиться очень необычный. Все увидите. Сначала едем на металлолом. Нужно найти металл. Во-первых, трубу большого диаметра. Для большего тигля, чем у меня есть, хочу, чтобы как можно больше расплавленного металла помещалось за раз. Ну, во-вторых, нужен металл для самой формы. Форму планирую сделать многоразовую, куда будет отливаться различные столики интересные. Так что сначала едем, ищем, а потом работаем, греемся. Удалось немножко подснять на металлоломе, вообще это не приветствуется. Посмотрите, что бывает, что попадается. Просто куча компов. В половине из них вытащены уже процессоры. Я попытался один схватить целый, но, к сожалению, мне его не продали. Так что я ушел немножко с другим уловом. Итак, смотрим. Трубу мне сразу посчастливилось найти. Диаметром 160 мм. Отличный кусок. Хватит мне на один тигель. И вот с каким главным уловом я ушел с металлолома. Посмотрите, какая роскошь. Стоит это все. Стоило мне 100 рублей за килограмм. То есть за все, вот это, за всю кучу я отдал 400 рублей. В отличнейшем состоянии радиаторы. Насколько рабочие кулеры, я не знаю. Сейчас проверим. Если еще и кулеры работают, это вообще сказка. Можно будет сделать какие-нибудь светильники. Ну, вещь в хозяйстве очень нужная, я считаю. Ну, а лист и полосу я уже купил на металлобазе. Что, хорошие новости. Первый работает. Поехали дальше проверять. Работает, но где-то чуть-чуть цепляет. Отлично. Здесь даже без биения. Этот по нулям. Почему-то. Ох. Сказка шепчет. Великолепно. Ох, моща. Работает. Но это просто сказка. Один, по-моему, только не работает. Все остальное в отличном состоянии. Нарезаю в размер металл. Последние 2 месяца мне в этом помогает УШМ Denzel. Очень доволен этой машинкой. Отличное соотношение цена-качество. Мощная 1100 Вт. Также есть поддержание оборотов под нагрузкой. И что очень важно, в этой машинке есть регулировка оборотов. Можно настроить под каждый вид работы, что гораздо безопаснее, чем маслать на всех 11 тысячах. Для работы я рекомендую отличные отрезные круги Gross либо Denzel. Они изготавливаются на высокоточном немецком оборудовании, обязательно проходят балансировку. Топим за безопасность. Круги армируются 2 слоями стекловолокна. Работать ими одно удовольствие. Благодаря высокоточному изготовлению и балансировке достигается очень точный рез при работе. И также у дисков очень высокий ресурс. В составе твердое зерно из белого электрокорунда. Снижено количество искр, то есть при работе диски меньше греются, меньше пыли. Все ссылочки будут в описании под видео. Сейчас новогодние праздники, сейчас скидки. И также по специальному промокоду, который будет также в описании, вы можете получить дополнительную скидку. Выгоднее покупать сразу комплектом. Отлично. Ну, как вы видели, вот диск износился вот настолько. Еще можно работать и работать им. Если интересно, толщина металла составляет 5 мм.
Вырезал круги из фанеры чуть меньшего диаметра и сейчас попробую аккуратно согнуть стальную полосу. Вот такая получается форма. Она будет разборная. Скреплю между собой болтами. Все, столик готов. Жаровня. Ну а сейчас займусь тиглем. Вот смотрите, какой у меня тигель получился. Удобная ручка, быстросъемная, чтобы было удобно вытаскивать из плавильни. И также есть вспомогательный держатель. Хоп. А теперь попробуем немножко полепить. Не знаю, что из этого получится, но задумка у меня такая. Шпаклевку Фугин я смешал с шариками от пенопласта и буду формировать такие разного диаметра шарики. Специально взял шпаклевку, а не гипс, потому что с ней можно долго работать. Гипс очень быстро застывает. Выглядит, конечно, не очень презентабельно пока, но, надеюсь, получится интересно. Я поставил форму на просушку. Внутреннюю часть мне также предстоит еще скрепить и заполнить шпаклевкой или гипсом. Идея получилась не очень удачная. Вытащил, разбил я форму. Как вы видите, не получилось должных пустот для заполнения расплавленным металлом. И плюс неизвестно, сколько мне пришлось бы сушить эту форму. Я сейчас поеду за готовыми гипсовыми плитами и сделаю немножко по-другому. Даже лучше. Форма готова, не знаю, как хранились гипсовые блоки, может, набрали влагу, поэтому поставлю просушиться и прогреться хорошенько. Оп. Поехали.
И для начала предлагаю выпить вкуснейший кофе. Облицовку верхнюю я вытащил, чтобы тигель поместился. Очень интересно, что вышло. Надеюсь, что-нибудь получилось. Посмотрим, что имеем. О, прикольно. Необычно. Но металл кое-где затек больше, чем нужно. Конечно, технологию нужно дорабатывать. Но уже что-то получается. Следующую форму я уже делаю совершенно по-другому. Выфрезеровал углубление заданной формы и диаметра и приклеиваю на шпаклевку битые кусочки, также гипсовые. Это нужно для того, чтобы при заливке они не смещались. Я заметил, что когда льется металл, происходит смещение.
Ух, увесистый. Итак, друзья, столик почти готов. Мне остался один штрих. Нужно приклеить стекло, но сделаю я это дома в полной чистоте. Итак, друзья, у меня получился очередной журнальный столик из металла. Плавильня в деле, плавильня работает. У меня еще огромное количество идей связано с плавкой металла. Признаюсь, изначально идея была немножко другой. Я хотел получить именно пористый алюминий, что-то вроде натуральной губки, но чтобы поры были немножко покрупнее. Но все равно вышло замечательно, я очень доволен результатом, очень красиво. Просится сюда подсветочка, обязательно светодиодная. Наверное, я реализую ее на основе Arduino с управляемой светодиодной лентой. И вам все подробно покажу в новом году. В этот раз я решил не заливать эпоксидной смолой, а приклеить стекло, потому что в мастерской сейчас довольно-таки прохладно. И плюс я на ночь отключаю отопление, так что эпоксидка бы твердела очень и очень долго. Хочу выразить вам огромную благодарность за поддержку канала финансовую. Кто захочет поддержать такой красивый контент донатом, ссылочки будут в описании под видео. Как вам столик, ребят? У меня на сегодня все. Всем пока, скоро увидимся и с наступающим вас!